Представь взрыв мощностью в 50 мегатонн, и ни воронки, ни объяснения. Лето 1908 года. Над тайгой Сибири появляется огненный шар. Через несколько секунд гигантский взрыв. Более 80 миллионов деревьев повалены, земля дрожит, а небо окутано пламенем. Очевидцы рассказывали, что свет от вспышки был виден за сотни километров. Но самое странное, на месте катастрофы не нашли ни метеорита, ни кратера. Ученые говорят о падении космического тела, но существуют и другие версии. Взрыв инопланетного корабля, секретное оружие или выброс неизвестной космической энергии. Более 100 лет прошло, а тайна Тунгусского взрыва до сих пор не раскрыта.